ВИЗИТ В ЛИТВУ показал нам украинцам, как вот такая же постсоветская страна, как и Украина, может достичь действительно европейского уровня жизни для, в первую очередь, для своих жителей. Когда мы побывали в Игналине, то, вы знаете, мне очень понравились слова мэра, который говорил о том, что они делают все, создают условия для того, чтобы их детям комфортно жилось вот в этом маленьком городке, потому что большой проблемой является миграция населения за в большие города. И вот действительно было видно, что этот человек делает все для того, чтобы жителям этого очень небольшого городка, 5-5 там чуть-чуть населения, жилось очень комфортно в своем городе. Это инфраструктура развитая, это прекрасное асфальтное покрытие, это реинновация домов. То есть, ну это то, к чему должны стремиться вот такие маленькие городки, как и наш Щурс. То есть для того, чтобы людям в первую очередь комфортно жилось в своем городе. Ну и поскольку вот вида имеет непосредственное отношение к нашему городу, то я думаю, что знает наши реалии, то вот я думаю, что с его помощью, может быть, мы тоже сможем освоить какой-то проект для того, чтобы в нашем городе достичь какого-то хотя бы минимально европейского уровня жизни. Поэтому огромное спасибо за этот визит, потому что он был действительно очень познавательным, и мы увидели то, к чему нам надо идти.